Закончил еще одну работу. Делал из керамической плитки 10 миллиметров. Вот такое вот обрамление камина. Был камин, они его захотели просто сделать декоративным. Вот так получилось. На пол кусок. Впереди не получилось сделать цельным, потому что это гипсовое обрамление. Оно здесь так и стояло, и его невозможно было оторвать. Пришлось разрезать и ставить один кусок, потом засовывать вовнутрь большой кусок и соединять это все, склеивать. Вот так это получилось. В общем, работа готова.